никак не могу победить проблему утечки. Вот такая комбинация. Быстросъем. В этом соединении держится хорошо воздух, нет утечки. А вот с этой стороны утечка воздуха. И прет вот в этом районе. Вот тут вот. Разобрал. Значит, устройство тут такое простое. Пружинка. Регулируется прижим этой пружинки регулятором. А здесь стоит вот такой вот клапанок резиновый. Ну, в общем, редуктор. Обычный, стандартный. Ну и, видимо, недостаточный прижим за счет того, что вот этот вот отлив здесь существует на пластике. Надо убрать этот отлив. Хорошо шлифануть. Ну и должно получиться.